James What can you say about this game? It was a tough loss. Uh, I think we just, the uh, second half we, we let up a little bit and uh, you know, that, that happens sometimes. That's, that's the way basketball goes uh, on their home floor. They got momentum in the second half. And we made a few mistakes that, that hurt us and uh, let them come back in the game. Джеймс говорить, що це важка поразка для хіміка. У другій половині гри хімік пропустився декількох втрат і будівельникам вдалося переломити хід гри, І при своїх болівальниках вони здобули перемогу. Так буває в баскетболі, каже Джеймс. Питання. Дякую, Джеймс. Тренер вам слово, що можете сказати по цій грі? Ну, добрый вечер, присоединюсь к словам Джейми. Мы настраивались на эту игру, было достаточно времени на подготовку, мы хорошо разобрали будильник и по первой половине э, наш план хорошо работал. И в третьей четверти э, перестали соблюдать правила, на которых мы договаривались, э, позволили забить легкие очки и Миша Анисимова из-под кольца один на один, когда у нас еще не было бонуса и дали им почувствовать игру. И после этого еще, когда забил Стефан с своим двумя трешками, он как бы дал этот такой толчок, и мы не почувствовали игру, и уже дома с своими болельщиками вошли в хороший кураж, начали хорошо играть. Плюс они во второй половине сыграли хорошую защиту, да, позволили нам забить 29 очков тоже заставили нас играть в длинный позиционный баскетбол, но несмотря на это, если посмотреть просто статистику, да, мы сделали 62 атаки, они сделали 46. И у нас 13 на падение, у них 4. То есть по этим показателям. Игра на один мяч получилась, но, к сожалению, могло быть всем по-другому. Но поздравляю будивелик с этой победой, беру это поражение на себя. Ребята били, сражались, Насколько мы за следующими возможными встречами с Будивельником какие вот вы для сегодняшнего матча попробуете сделать? Я имею в виду в обороне, потому что у нас есть команда, которая пытается от защиты ставить свой баскетбол. Вот в том числе, держать на периметре это три секунды, как этот баланс будет? Вывод после этой игры один, как и всегда, что баскетбол это 40 минут, и ты не должен расслабляться ни на одну секунду. Ты должен быть сфокусированным 40 минут, и если надо больше. получается, что первые 20 минут мы были сфокусированы и играли хорошую защиту выиграли 12 очков. После этого где-то они расслабились или об этом говорили в раздевалке, что они сейчас будут играть еще агрессивнее. Вот, но опять же, это случается. И... Ну, а вывод один, то, что нужно играть 40 минут, и сфокусированы все 40 минут. Спасибо. Поставники будильника Генри захисник, и главный тренер Володимир Коваль. Генри, что ты можешь сказать об I mean, first off, I want to give the respects to Kimmich. They came out and gave us a tough game, but, and we knew going into this game it would be tough. But uh, On to the teammates, I think we had, a, we had a great game plan tonight, and we stuck to it. And we knew it would be a tough game through the end, and I have to give it up to my teammates for we fought all the way to the last second of the game. And I think this was a big win for us and something that we can take and move forward to for the next games coming up. Генрі каже, що висловлює повагу свою хіміку за такий гарний матч. Команда Будівельник знав, що ця гра буде важкою і налаштовувався відповідним чином. І Генрі хоче подякувати своїх партнер, партнерів по команді за таку важку перемогу. Питання. it's not a secret uh, i mean i don't think it's a secret for anybody it's just to, to keep fighting and keep playing hard and continue doing what we were doing uh, just to try to find the, the open places in the game where we were able to, to, to take advantage and to take the lead and i think the, the biggest thing was perseverance we just kept fighting the whole night and continued to, to claw and we, just, we never gave up no matter what the score was Эдеми кажет, что в трети четверти было важно продолжать их бороться, шукать свои возможности, и это, собственно, в Дивильнику сегодня удалось. Что там? Танкеры. Нужно стараться потереть. Первое поздравляю, да, команду и болельщиков с этой, с этой тяжелой победой. Игра. Сложилось очень интересно для зрителей, а неинтересно для нашей команды, потому что мы возвращались в игру. Да, это так, становится немного традицией для нашей команды, нехорошей, потому что сегодня в первой половине игры мы делали а, совсем другие вещи, о которых мы договаривались а, п, п, перед игрой отсюда. И был такой а, провал во второй четверти. 8 очков мы проиграли, вторую четверть, 4 очка игру, то есть Мы уходили 12 очков, проигрывали. И все из-за из, -за, из -за наших ошибок. Из-за ошибок в защите, за которые команда Химик сразу же наказывает. Только ты что-то допустил ошибку, сразу же она наказывает и ты, тебя. И плюс в нападении мы допустили 12 потерь за первую половину. Еще раз, мы плохо двигали мяч, отсюда и были отсюда и были потери, хотели сыграть. Каждый хотел себя проявить чересчур. Настрой у парней был хороший. Только здесь я вижу. Проблема такой первой половине. Ну, я благодарен, что мы вернулись в игру и смогли, смогли переломить ход встречи и вырвать такую тяжелую концовку. Это минуты, его первых в Украине, но принципе, какой в соответствии с тем, что у него там столько на тренировках было вчера. Это, что сказать, опытный игрок, который хорошо читает игру, который хорошо может играть пик-н-ролл, видит площадку, отдает передачи. Плюс к этому всему он любит играть персонально против лидеров, да, он об этом сам говорит. И то, что мы видели игры, его смотрели, то, что он делает, он играет по всей площадке, может приклеиться за игроком, играет с ним, ему, ему, это нравится. Ну, банально такой матч, последний вопрос психологически, какая точка зрения тренера, он помогает перед тем же финалом я понимаю, еще Дипа перед этим, и это финалом четырех Кубка морально, в принципе, просто такие матчи не особо много вроде бы в сезоне, да, есть сложные соперники, но их не так. Будет финал четырех, мы увидим, помогает или нет. Я не могу вам сказать. Будем надеяться, что нам поможет эта игра. Мы сделаем работу над ошибками. Вот что хорошо, что у нас есть почва для размышлений. Да. Поэтому я думаю, что этот матч нам поможет. Мы смотрим, сможем пересмотреть его и сделать работу над ошибками. Спасибо.